Сегодня в эфире. Хлопьевидный осадок обнаружен в сиропе от кашля Амбраксол во флаконах по 100 мл с мерной ложечкой. Производитель ЗАО «Эколаб», сразу двух серий, 0911-12 и 0810-12, сообщается в информационном письме Росздравнадзора. Чем нельзя лечить кашель? Узнайте здесь. В связи с этим ведомство поручило территориальным органам Росздравнадзора найти и уничтожить все партии указанной серии лекарственных средств. Если вы впервые покупаете лекарство, обратите внимание на его описание в инструкции. Если там указано, что таблетки должны быть белые и выпуклые, а сироп прозрачным, значит, любое отклонение от заявленного производителем описания должно вас насторожить. Если вы обнаружили некачественное лекарство, обратитесь за разъяснениями в аптеку, где вы его приобрели, или в управление Росздравнадзора по телефону 314 67 89. Справка: Амбраксол, отхаркивающий и секретолитический сироп. Применяется для лечения заболеваний дыхательных путей с образованием вязкой мокроты, бронхитов, пневмонии, хронической обструктивной болезни легких, хобель, бронхиальной астмы с затруднением отхождения мокроты, бронхоэктатической болезни. С тем же действующим веществом, Амбраксол, в России зарегистрированы и другие сиропы от кашля. Например, Амбробене, Лазолван, Амброгексал, Фервекс от кашля. Помогают ли лакричные конфетки от кашля? Читайте здесь. Будь здоров и подписывайся на наш канал.